разговаривать стоя, потому что мне нужно будет показывать на картинке. Тема очень сложная, тема запутанная. На сегодняшний день врачи до сих пор не могут разобраться в причинах этой болезни, в способах лечения этого заболевания, среди которых есть даже хирургические методы лечения. Поэтому я вам расскажу свое видение этой проблемы, причины этой проблемы и расскажу, как мы лечим это состояние, ну, если хотите, даже диагноз можно назвать. Храп – это на самом деле проблема серьезная. Почему? Потому что человек, который храпит, он не высыпается. Когда человек не высыпается, он не может нормально работать днем. Во время храпа у человека возникает гипоксия, то есть в его организм поступает очень малое количество кислорода. Поэтому такой человек на следующий день, он разбитый, он усталый, он невнимательный, он засыпает за рулем. Если мы говорим про детей, то мы видим плохую успеваемость в школе, или нервозность, или раздражительность. Поэтому храп – это такое состояние довольно неприятное, сопряженное с многими проблемными процессами в организме. Значит, кто храпит? Давайте разберем сначала первую группу храпящих людей – это дети. Храпят дети. Но причина храпа у детей и у взрослых разная, поэтому вкратце о детях. Дети храпят, потому что в носоглотке разрастаются аденоиды. Аденоиды разрастаются до 2-3 степени, это довольно большая степень, при которой воздуху трудно проходить через носоглотку. Возникают завихрения, возникает трение этого воздуха, это приводит к храпу. Дети храпят из-за того, что увеличиваются, гипертрофируются небные миндалины, это гланды. Вот я вам их показываю, но на этом снимке боковом лучше будет видно, когда я вам покажу, что гланды, которые гипертрофируются во время сна, представьте, ребенок лежит, вот эта подушка, эти небные миндалины, они как бы выкатываются в носоглотку, они свисают в носоглотку, во-первых, они препятствуют прохождению воздуха, во-вторых, они колеблются и создают вибрации, появляется храп, поэтому такой ребенок и храпит. Но у взрослых проблема храпа в другом. Там включаются другие механизмы храпа, поэтому давайте посмотрим, кто храпит. Чаще всего храпят, конечно, мужчины. Чаще всего храпят мужчины, которые имеют избыточный вес, потому что избыточный вес, он везде избыточный, не только на животе, ногах и бедрах, но в подкожной клетчатке и в подслизистом слое носоглотки, глотки также откладывается жировая прослойка, которая утолщает слизистую оболочку, утолщает эти органы, а утолщая эти органы утяжеляются. Теперь внимание, значит, что такое храп? Вот именно механически, что происходит физически в носоглотке. Вы знаете, у нас в горле есть вот такой маленький язычок. Это продолжение мягкого неба. То есть вот таким язычком оканчивается мягкое небо. Мягкое небо имеет следующее строение. Это твердое небо, затем твердая костная такая пластинка, которая отделяет полость носа от полости рта. Теперь твердое небо в средних отделах, уже ближе к задним отделам, переходит в мягкое небо. Это мышечный орган. Это мышечная ткань, покрыта слизистой оболочкой с обеих сторон дубликатурой. И на конце мягкое небо заканчивается маленьким-маленьким язычком. Так вот, вибрация вот этой крайней части мягкого неба, вибрация во время сна, и создает вот этот храп. Почему это происходит? Первая основная причина – это проблемы лор-органов, воспалительные заболевания лор-органов, воспалительные заболевания полости носа, воспалительные заболевания глотки. Это кривая перегородка, которая нарушает вентиляцию, вызывает завихрение, турбулентность воздуха, что влияет, опять же, на вибрацию мягкого неба. Но самое важное, патогенетической основой храпа является отек мягкого неба. Отек возникает из-за реактивного воспаления в соседних органах. Если мы с вами смотрим на полость носа, мы видим, что любой воспалительный процесс в полости носа,
он реактивно переходит также на мягкое небо. И если воспаляются нижние носовые раковины, если воспаляется носоглотка, то, конечно, воспаляется и мягкое небо, потому что отек он распространяется по всей полости носа, и в переднюю, и в задние отделы носоглотки. Воспаление всегда приводит к набуханию, к усиленному притоку лимфы, крови. Поэтому слизистая оболочка в этом месте, она утолщается, она увеличивается, набухает и, самое главное, утяжеляется. А так как мягкое небо – это свободно, если хотите, болтающаяся часть слизистой глотки, то она утяжеляется. Соответственно, ей легче вибрировать во время дыхания. Теперь просмотрим заболевания глотки. Я часто наблюдал, что практически все пациенты, кто храпят, у них есть хронический тонзиллит. Если хотите, наверное, это одна из основных причин развития храпа. Если вы посмотрите на эту картинку, то вы увидите, что небные миндалины, они находятся как бы в таких ячейках. То есть спереди мы видим переднюю небную тушку, сзади мы видим заднюю небную тушку. То есть миндалина, она как бы обнимается, охватывается дужками, а дужки являются продолжением мягкого неба. То есть мягкое небо, распространяясь вниз, дужками она как бы фиксирует вот эти миндалины, небные миндалины. Так вот, воспалительный процесс на этих миндалин приводит к тому, что этот отек и воспаление, он также распространяется и на задние тушки, и на передние тушки, и реактивно распространяется на мягкое небо. В результате этого воспалительный процесс в глотке, либо воспалительный процесс в носоглотке, в полости носа и носоглотки приводит к тому, что мягкое небо, оно утяжеляется, оно утолщается. Теперь что происходит дальше? Во время сна активизируется блуждающий нерв, нервус вагус. Это царство вагуса называется, сон царства вагуса. То есть блуждающий нерв, он активизируется во время сна, и его активность проявляется именно в тормозящем действии на мышцы мягкого неба. То есть как раз таки мышцы мягкого неба в этот момент расслабляются. То есть если днем еще мышцы они в тонусе, то во время сна эти мышцы расслабляются благодаря тормозящему воздействию блуждающего нерва. Теперь представьте, что вот здесь подушка, человек лежит. Естественно, мягкое небо свисает, потому что блуждающий нерв тормозит, расслабил мышечные волокна мягкого неба. А утолщенное, утяжеленное мягкое небо, оно еще больше свисает в глотку, и ему легче вибрировать во время дыхания. Поэтому вот эта вибрация мягкого неба создает храп. Дальше. Еще одна причина, механизм развития храпа заключается в том, что в полости носа за счет отека и воспаления происходит сужение носовых ходов. То есть носовой ход в полости носа сужен, человек вдыхает этот воздух, а в глотке происходит расширение. И по закону физики воздух, который выходит из узкой трубки в широкую, он в этом месте начинает завихряться. И он своими завихрениями подхватывает утяжеленное, утолщенное мягкое небо начинает вибрировать, создается храп. Я вам рассказал свое видение этой проблемы, рассказал причины, по которым развивается храп. Давайте теперь эти проблемы решать. Мы знаем причину, значит, мы можем воздействовать на эти причины. Какие варианты, вначале я вам расскажу, предлагают на сегодняшний день современные врачи для решения этой проблемы. Но сомнологи предлагают вживлять нити, нейлоновые нити в мягкое небо. То есть как раз таки то, о чем я вам говорил. Мягкое небо становится утолщенным, дряблым, повисшим. И чтобы это небо укрепить, в мягкое небо вживляют нейлоновые нити, чтобы подтянуть мягкое небо, создать тонус, чтобы мягкое небо не вибрировало. Но метод, в общем-то, инвазивный, поэтому решать вам, стоит, не стоит. Дальше. Более радикальный способ – увулопластика. В чем она заключается? Смотрим вот на эту картинку. Значит, во время увулопластики происходит хирургическая манипуляция, когда отрезают, во-первых, отрезают маленький язычок, во-вторых, отрезают часть края мягкого неба, и таким образом происходит, как бы так отсекают, ампутируют кончик
мягкого неба, укорачивают мягкое небо. Соответственно, по краю происходит рубцевание, и мягкое небо, оно при этом укорачивается и создается меньше физических условий для вибрации этого мягкого неба. Но есть одна проблема. Во-первых, это операция. Во-вторых, после такой операции человек 3 недели не может кушать. В-третьих, есть риск. Какой риск? Значит, если отрежут мало, храп не прекратится. Если отрежут много, пища будет попадать в нос. Почему? Вы, наверное, не знаете, я объясню. Функция мягкого неба заключается в том, что мягкое небо, оно как занавеска разделяет нос и глотку во время акта глотания. То есть мягкое небо, оно натягивается, как шторка, и прижимается к задней стенке глотки в процессе глотания, когда язык проталкивает пищу в глотку. В это время в глотке создается огромное давление. Это давление способно вытолкнуть пищу в носоглотку через неплотное смыкание мягкого неба, если вам отрежут слишком много. И пища будет попадать в нос, особенно жидкая. Тоже мало приятно. Поэтому перед всеми этими манипуляциями я предлагаю пациентам пойти таким путем. Операция, она никуда не денется, всегда ее можно сделать, но вначале надо постараться убрать первопричину всех этих страданий. Надо идти от простого к сложному. В медицине это очень хороший принцип, от простого к сложному. То есть, если у пациента есть воспаление в полости носа, нужно убрать воспаление в полости носа, хроническое воспаление в полости носа. Если у пациента имеется воспаление в небных миндалинах, то есть у него хронический тонзиллит, нужно пролечивать хронический тонзиллит. В любом случае это делать нужно. И таким образом, когда пациенты приходят к нам, некоторые даже не говорят, что у них храп. Они приходят лечить хронический тонзиллит, и когда мы пролечиваем хронический тонзиллит, они рассказывают о том, что у них прошел храп. Или мы пролечиваем розомоторный ринит на фоне искривленной перегородки, и они также отмечают, что на этом фоне прошел храп. То есть эти заболевания в любом случае нужно лечить, потому что они мешают полноценно жить человеку. Если это нос, полноценно дышать, если это горло, то есть риск инфицирования других органов, кишечника, почек, сердца и ревматоидного поражения суставов. Поэтому в любом случае эти заболевания нужно лечить попутно с надеждой, что уйдет храп. И как показывает практика, практически все пациенты, которым мы пролечиваем храп именно таким образом, что мы убираем воспаление в носу, убираем воспаление в глотке, и мы попутно устраняем воспалительный процесс, который распространяется на мягкое небо. Мягкое небо подтягивается. Так как воспалительный процесс уходит, мягкое небо уменьшается, подтягивается, и такой пациент перестает храпеть. Еще вспомним о том физическом законе, когда воздух, выходящий из узкой полости в широкую, начинает завихряться. Это тоже механизм ликвидируется, потому что полость носа у нас уже не узкая, потому что мы убрали отек и воспаление, носовые ходы стали широкими, достаточно широкими, чтобы воздух хорошо проходил, и носовые ходы достаточно широкие, как и просвет носоглотки. То есть просвет становится одинаковым, что в носу, что и в глотке. Поэтому нет никаких физических условий для завихрения воздуха и создавания вибраций мягкого неба.